Я даже не знаю, существует ли взаправду тот мир, что на картинках и по телевизору радует глаза, или все это компьютерная графика, как всегда глобальный обман, а на самом деле есть только эта клетка. Пара обоссанных кварталов и декорации центра, картонное небо, Дмитрий Нагиев, номера и цены, проценты, коллеги и коллекторы на несколько квадратных километров и все. И мне не нравится это, зато мне нравится плакать и толкаться на скримо-гигах. А если мне улыбается девочка, попросившая сигарету, я обязательно улыбнусь в ответ ей, но только если она окажется симпатичной, с милым личиком и огромными радужками. Я люблю красивых, но у всех здесь одни и те же симптомы. Под тяжестью неба плечи увядают, как цветы, спрятаны в карманах холодные ладони, свернутые в кулаки. И я тоже недотрога, как и ты. Мне сесть бы на собаку и съебаться хотя бы за город, на юго-запад, но даже на это не хватает никаких сил. Сегодня утром пьяным я опять один бродил по переулкам, набережным и дворам, колодцам, и в кружащихся окнах, улыбаясь, как кретин, находил золотистые осколочки от солнца. И утром дома вокруг танцуют в такт шагам, и медленно рассвет стекает, будто акациевый мед по тем домам. И не успевший еще раствориться в бледном свете дня, сутулится белесый юный месяц в небе. Изящностью своей напоминает для меня ресницу. Я замедлил шаг нелепый и смотрел, как город просыпался. Фонари по очереди гасли, и на домах вдалеке сотни окон согласно зажигались оранжевыми красками и были похожи на россыпь веснушек на лице города и отражение в голубых и гладких лужах под ногами моими, как зазеркалье. Я шатаюсь между ними, между ларьками, и наблюдаю за стариками с паутинными узорами морщин на лицах и с глазами, проливающимися между ресницами. Старуха кормит хлебушком птицы, злится на детей с портфелями, колокольчиковым смехом разгоняющих этих голубей. А я умею смотреть только внутрь себя. Я не умею видеть настоящей красоты. Взрослым людям не снятся сны. Который называется «Черная желчь». Кто не знает эту песню, кто не слышал ее? Поаплодируйте тогда. Хорошая песня. Кончиков ногтей, и в ней ее война везде цветет, и тут же ее плоды наливаются спелой кровью. Она запускает все глубже свои корни и лапы, как бы намекая, что истина в ней самой, а не где-то рядом. Я силюсь скрыться от взглядов, слиться с толпой, но меня выдают мысли, скребущиеся, как гоголь о крышку гроба, а внутреннюю сторону черепной коробки, выступающие как гной из-под век. Брови нахмуриваются до боли, кроме того, лицо больше похоже на бледно-желтый фасад заброшенного здания, и глаза, как черные выбитые окна. Я сам быстрый, совсем забывший, стопаю злые лица. Прохожих врезаются глазами, как крысы, меня, а вокруг цветет война. Издалека видно шпили, пронзающие тучные облака, архитектуры классицизма и ампиры, и дома обваливаются, как скалы. Мало-помалу в город врывалась природа через людей, их вела слепая жажда свободы. Толпы народа, искаженные безумием морды, гордая слепая ярость, а я нащупал ножи в кармашке,
хотя он вряд ли поможет. Особенно страшно стало, когда ты увидел звериные оскалы и животные проблески в их глазах и понял, что ничего такого не чувствуешь сам. А сам ты один и чувствуешь только страх и неуверенность. Ведь сам ты размазня, как порошок агуши. К тому же твоя психея, трусливая дура, хватается пальцами за ребра, как за прутья клетки, и лихорадит все тело. При этом глаза наливаются желчью черного цвета. Я встал и понял, что споткнулся от труп человека. Я стал особенно неловок, когда мой друг уехал. И оставив меня одного среди этих, глаза бросился хаос вокруг весь этот. И Шопенгауэр с прической росомахи и хитно хихикал, смотря как ты холодным пором земли, порами лица прислоняешься, отхаркивая остатки своей мечты на разбитый паретник вместе с мокротой. Теперь война не только в твоей голове. Твоя Пальмира заминирована под плакучий голос сирен. Солдаты выходят из стен, полчища солдат, и солнца совсем нет. Солнце заслонило планета, как в фильме фон Триера. Птицы падают с неба, толпы свиней бегут по проспекту. Я побежал следом и попал под дождь из новорожденных младенцев. И не только. Люди падали из окон, как яблоки с деревьев. В осеннем саду сжимается сердце. Я видел повелителя мух, и я бежал мимо надкушенных луковиц церквей. Мёр, библиотеки дней, которые раньше были колоннами триумфальной арки, и видел кругом лишь разваленные огарки. И черные вороны гаркали, им вторили толпы снизу, провозглашая девизом инстинкты и цинизм. Нечаев вставал из могилы и гордо дивился новому царству своего злобного нигилизма. А я остановился на дороге и схватился за голову и закричал: прекратите, так нельзя, но в мою сторону никто не вспомнил.